Сергей Александрович Есенин. Где ты, отчий дом? 1917 год. Читает Лев Литвинов. Где ты, отчий дом, гревший спину под бугром? Синий, синий мой цветок, неприхоженный песок. Где ты, отчий дом? За рекой поет петух, там стада стерег пастух, и светились из воды три далекие звезды. За рекой поет петух. Время мельница с крылом опускает за селом, месяц маятником врожь, лить часов незримый дождь. Время мельница с крылом. Этот дождик с сонмом стрел в тучах дом мой завертел. Синий подкосил цветок, золотой примял песок. Этот дождик с сонмом стрел.